Я приехал из города Рязань. Неделю назад Какую я сделал операцию? Функциональную ринопластику и... А, и пластику мягкого неба от храпа. Беспокоили проблемы отсутствия носового дыхания, очень громкий храп, даже, я бы сказал, был диагноз апноэ. Сейчас я чувствую себя прекрасно, нос дышит, я стал высыпаться за 5-6 часов. Не знаю, как-то не знаю, что сказать. Результатом операции я, безусловно, доволен, очень все прошло превосходно, прекрасно. Наибольшее впечатление на меня произвело то, что, отойдя от наркоза, я мог дышать носом. Андрея Витальевича знаем как хорошего хирурга челюстно-лицевого много лет, поэтому решили обратиться к нему.